Siamo qui riuniti per parlare un'altra volta dopo l'evento di ieri sui media russi, media che cercano di fare giornalismo indipendente in Russia oppure anche all'estero. Sarò brevissima visto che purtroppo abbiamo cominciato un pochino più tardi. Presento subito i miei ospiti che vedete seduti accanto a me. Abbiamo Zygmunt Dzieciolowski, ormai un habitué, possiamo dire, del festival, è già stato qua nelle precedenti due edizioni. Lui è polacco, parla fluentemente russo, per oltre 25 anni si è occupato di media e comunicazione nel paese vicino al suo, cioè la Russia, e da 2 anni appunto segue gli eventi che assieme all'Associazione Giornalisti Scuola Perugia promuoviamo qua al festival. Poi, seduta di fianco a Zygmunt, troviamo Maria Makeyeva, una delle protagoniste della TV indipendente TV Rain, con sede in Russia, che purtroppo sta affrontando continue difficoltà in Russia per continuare ad avere la possibilità di fare giornalismo in modo indipendente e libero. E ci faremo appunto raccontare gli eventi di questi ultimi mesi che hanno visto la sua televisione e lei stessa come protagonista. E poi, per ultimo, non per ultimo ovviamente, Ivan Kolpakov di Medusa.io, che è un sito con base a Riga in Lettonia, che comunque ha lavorato per diversi media anche in Russia prima, cioè Salt, Lenta.ru e prima ancora nella sua Perm. Ci faremo raccontare perché ha dovuto o ha scelto di lasciare il suo paese, come è avvenuto appunto questa scelta. Prima di tutto però vorrei chiedere a Zygmunt qual è la situazione attuale dei media in Russia oggi. Good afternoon, everybody. I'm very happy to be in Perugia again. Each year after the festival, I promise myself I will study Italian, and next year festival I will be speaking fluent Italian. But today I decided to speak English. Unfortunately, the reason we have this series of Russian events. We have this series of events covering Russian media because of their very difficult and dramatic situation. It's not that it's only the crisis of Russian media. It's not that it's only crisis of newspapers and television. It's a crisis, it's a political crisis. And it's above all, it is a political crisis. Above all, it is a political situation in Russia, which has been changing dramatically since Vladimir Putin became president of Russia. I've been covering Russia for 25 years, and I'm very fond of Russia. I would say I even admire Russia. I love it. This is a great country with great history, with great tradition and culture. Few other nations in the world can boast this degree of intellectual development. So it's really miserable that when we look up statistics, Freedom House, the international organization Reporters Without Borders, Reporters Without Borders, we find out that Russia. According to Freedom House, is 176th place, 176th place out of 197 nations
по свободе слова. I think it's catastrophe. It's a disaster. Reporters Without Borders say that Russia is 148. With all due respect to Sudan and Ethiopia, with all respect for those two African countries, I think that Russia, with its enormous culture and historical heritage, deserves a better place. This is really a great honor for the Perugia Festival. We have here people who saved the face of Russian journalism. Masha represents incredible TV station, TV Rain. Thank you. And Ivan, Medusa website could compete with all the best internet resources worldwide. Voi che avete vissuto fin poco tempo fa in Russia, nel caso di Ivan Kolpakov, e comunque avete sempre rapporti con colleghi in Russia, e tu, Maria, forse prima Maria e poi Ivan, cosa potete aggiungere come dati, insomma, di questa grave situazione, drammatica, direi, per il vostro paese? Мы с Зигмундом говорили до этого... в этой встрече нашей, о том, что как же так в стране Чайковского и Чехова, да, вы, Зигмунд, сказали, такая сложилась ситуация. Достоевского. Я думаю, что... Да, и Достоевского, и Толстого. Я думаю, что это вопросы, на которых... Ну, на которые нет ответов, на самом деле. Со страной Шиллера и Гёте тоже много чего происходило в 20 веке, и люди тоже поражались, как такая ситуация сложилась, как же так получилось. Что касается медиа, что касается телевидения. Телевидение – это то, что объединяет такую огромную страну, как Россия. Это может быть единственная вещь, которая объединяет. И если должна быть, она, наверное, должна быть в стране, какая-то общая повестка дня, то она, конечно, достигается с помощью телевидения. Поэтому именно телевидение пало первой жертвой вот в такой выстраивании системы подчиненности полной медиа государству. Остаются по-прежнему независимые медиа, одно из которых я имею честь представлять. Но что касается новостного канала, это единственный независимый новостной канал в России. Это правда. И мне не нравится это, что мы единственные. Это плохо. Нас часто люди и в России, и на Западе называют оппозиционным каналом. Это мне очень не нравится. Потому что это не про революцию, не про смену режима. Это о том, чтобы делать свою работу профессионально. То, что мы стараемся делать каждый день. Рассказывать людям новости объективно. И это в первую очередь об этом. Вкратце. Иван, vuoi aggiungere qualcosa a quanto detto? Ну, понятно, что статистика, про которую говорил Зигмунд, точнее рейтинг, который он упоминал, выглядит довольно страшно. Изнутри все это ощущается страшнее, ну, потому что рейтинг – это просто циферки. Да? История такая, очень коротко. В нулевые, на протяжении первого-второго президентских сроков Путина существовал некий общественный договор в России, который заключался в том, что мы не вмешиваемся в политику, а вы нам оставляете нашу частную жизнь. Существовал как бы в качестве приложения к этому общественному договору договорчик про медиа. И договорчик про медиа заключался в том, что мы контролируем главные медийные каналы, это прежде всего федеральное телевидение, а вам остается интернет.
Общественный договор стремительно на наших глазах пересматривается. Теперь уже и частная жизнь – это дело государства, теперь уже и интернет – это тоже сфера интересов государства. Я бы сказал так, 2-3 года назад русский интернет был одним из самых свободных интернетов в мире. Во всех отношениях, и в смысле пиратства, безусловно, тоже, но и в смысле медиа, безусловно, и это очень важно. За последние 2 года русский интернет стал одним из самых зарегулированных и высоко тщательно контролируемых государством интернетов в мире. Ну, в общем, уже вполне себе можно сравнивать ситуацию с российским интернетом, можно сравнивать с Турцией, уже где-то там рядом. За последние пару лет было принято более 10 законов, которые позволяют стремительно блокировать любой сайт на территории Российской Федерации. По некоторым наиболее радикальным законам, например, по закону об экстремизме, можно блокировать сайт без суда примерно за 2 часа. Это общеизвестная вещь. И тем не менее, у нее есть, как бы, есть и доказательства того, что это происходит именно так. Администрация президента участвует в блокировке ресурсов. Администрация президента принимает решение о блокировке ресурсов в России. И это значит, что каждый главный редактор, работающий на территории Российской Федерации, вынужден постоянно думать о том, что завтра его сайт могут выключить. Разумеется, никакой свободной прессы в таких условиях быть не может. И еще бы я добавил один момент ко всему уже вышесказанному. Дело в том, что, на мой взгляд, то, что не сделало российское государство, в 2015 году закончит, ну, доделает рынок, потому что, как вы понимаете, в России начинается жесточайший экономический кризис. Одним из результатов, разумеется, как и при любом экономическом кризисе, первым сократился рынок рекламы, что бьет, разумеется, по небольшим и независимым игрокам на медийном поле. Вот, в общем-то, и все. Okay, bene, allora adesso cominciamo a parlare in concreto, innanzitutto dove voi lavorate adesso. Allora, visto che tu, Ivan, parlavi proprio di internet e delle varie limitazioni, adesso tu ti occupi proprio di un sito che ha base a Riga e è nato appena l'anno scorso, appena pochi mesi fa, se non mi sbaglio. Bene, ci vuoi presentare un po' Medusa, a cominciare anche dalla scelta del nome e poi come riuscite a lavorare, insomma, da Riga sulla Russia e insomma, come funziona? Un po' complicato, immagino. Да, у меня есть презентация. Давайте попробуем ее включить. Previous slide, I guess. Maybe this one. Okay. Мы уже немного поговорили о ситуации на рынке, поэтому обойдемся без предисловий. Это третий слайд, third slide. Next slide, please. Yep. Это наглядная иллюстрация, понятная картинка, как устроены русские медиа сегодня. Она немного, конечно же, как бы это сказать, провокационная, но тем не менее в этом есть смысл. Бюджет государственного агентства России сегодня, это бывшая РИА Новости, одно из крупнейших информационных агентств России, на 2015 год составляет порядка 90 миллионов евро. Бюджет проекта, который я представляю, это порядка 2 миллионов евро. Государственный телеканал, это телеканал номер 2 ВГТРК, бюджет более 278 миллионов евро на 2015 год. Телеканал «Дождь», по всей видимости, это наша оценка, может быть, коллеги меня поправят, но по нашим прикидкам это порядка 4 миллионов евро. Разница, думаю, видна невооруженным глазом. Что такое «Медуза» и откуда она взялась? Я раньше работал в издании, которое называется «Лента.ру». В начале 2014 года это было крупнейшее новостное и общественно-политическое издание в России. В 2013 году
Это последняя статистика, которая у нас есть. Это был пятый медийный сайт в Европе. Это гигантская аудитория. Во время украинского кризиса на фоне крымских событий у нас было 2,5 миллиона человек в день. В принципе, эта аудитория сопоставима уже с федеральными телеканалами. В общем, лента, кажется, была главным изданием в начале 2014 года, но украинский кризис она не пережила. В марте прошлого года собственник Ленты.ру, русский олигарх Александр Мамут, уволил главного редактора Ленты.ру Галину Тимченко, и вслед за ней из издания ушли более 60 журналистов, то есть практически все. Ну, остались там человек 5. Я был среди тех людей, которые тоже ушли из Ленты.ру, и мы решили попробовать сделать еще один проект, понимая при этом, что шансов сделать новый независимый медийный проект в этих условиях крайне мало. И одним из условий, которые мы сами себе придумали, значит, стал переезд за границу. Мы решили расположить редакцию Ленты.ру. О, Господи, хорошая оговорка. Мы решили расположить редакцию «Медузы» в Риге, в соседнем государстве, в Латвии. Прежде всего, потому что кажется, что редакция должна находиться в безопасном месте, чтобы туда не могли прийти с обыском, чтобы арендаторы не могли выставить редакцию на улицу. Ну, в общем, много всяких разных было за этим размышлений. Но самое главное, мы понимали, что новостные редакторы так или иначе все равно работают из офиса. И, в общем, это не казалось чем-то нерешаемым. «Медуза» открылась в ноябре 2014 года, то есть довольно быстро мы запустили новый проект. Я очень быстро пройдусь по цифрам. Сейчас у нас более 2,5 миллионов аудитория в месяц. Это, конечно, несопоставимо с Лентой.ру, намного меньше, но тем не менее для проекта, который существует 5 месяцев, это довольно большая цифра. Это сравнение с нашими конкурентами, которые в начале года падали все по посещаемости, «Медуза» немного подросла. У нас довольно неплохие показатели в социальных сетях. И это данные на самом деле не последние, мне кажется, за март. Самая главная вещь, которую мы попытались сделать, мы построили «Медузу» не вокруг сайта, а вокруг мобильного приложения. То есть этот проект, в принципе, был придуман как мобильное приложение прежде всего. В том числе и потому, что мобильное приложение пока сложнее заблокировать на территории России. Тем не менее, безусловно, теоретическая возможность заблокировать приложение на территории России есть. И у нас неплохие показатели по скачиваниям, как вы можете заметить, более 150 тысяч приложений. Тем не менее, безусловно, статистика показывает, что основным каналом доставки информации остается сайт. И это нормально. Ну, то есть это сейчас традиционное медийное потребление, поэтому, разумеется, сайт привлекает больше людей. «Медуза» — это новостное общественно-политическое издание. В ситуации, когда, ну, в общем, все государственные телеканалы, ну, как бы извращают журналистику мнений, мы просто решили от нее отказаться, и практически у нас, например, нет колонок, да, и у нас жесткий новостной фон и некоторое количество больших материалов. Мы называем этот принцип информационный прожиточный минимум. В отличие от Ленты.ру, которая была гигантской ежедневной газетой General Interest, в которой был блок про спорт, в которой был блок про культуру, в которой был блок про науку, про все на свете, которая выпускала 150-200 новостных заметок в день и 15-20 больших текстов в день. Мы называем «Медузу» по сравнению с «Лентой», значит, маленьким пиратским судном. И принцип, по которому мы работаем, это информационный прожиточный минимум. То есть это реально те новости, без которых невозможно понять ситуацию в стране, мире и в интернете. Безусловно, в ситуации кризиса медийной отрасли приходится и в ситуации информационной войны много сил приходится тратить на то, чтобы объяснять новостной фон, объяснять, почему эти новости важны, а эти новости не важны, почему это событие является новостью, а это нет.
Технологическая стратегия «Медузы» заключается в том, чтобы вещать, использовать абсолютно все каналы дистрибуции информации. Это и мобильные приложения для iOS и Android, это и веб-сайт, это и ридеры, это и email-рассылка. Неожиданно, значит, мы поняли, что email-рассылка – это один из самых надежных способов связи с читателями. У нас есть сейчас два типа рассылки. Одна рассылка сообщает о каких-то важных изменениях в проекте, например, о перезапуске. Недавно мы перезапустили сайт и написали об этом письмо. Есть еще ежедневная рассылка, которая называется «Вечерняя медуза». Это формат очень короткой ежедневной вечерней газеты, которая приходит читателям в почту. Ну и понятно, что если вообразить себе ситуацию, когда заблокировано все, электронная почта продолжает работать. Это приятно. Приятно, что есть такой канал доставки информации. И мы его тоже используем. Как мы боремся за аудиторию? За аудиторию приходится бороться заново, потому что аудитория… Кончается время? Потому что аудитория дезориентирована и подавлена наступлением пропаганды и разрушением базовых журналистских институтов России. Аудиторию приходится заново отвоевывать. К сожалению, недостаточно просто делать, ну, как бы честно свою работу, недостаточно просто заниматься своей профессией. За читателей приходится бороться заново. Мы производим некоторое количество длинных историй, которыми занимаются наши специальные корреспонденты. Они сидят в Москве. У нас есть 4 человека, которые работают над расследованиями, интервью, очерками и другими длинными традиционными журналистскими жанрами. И мы стараемся задействовать наших журналистов на тех темах, о которых не пишут другие российские издания. Иногда это получается, иногда это не получается, но мы стараемся. Разумеется, новые форматы – это то, что позволяет привлекать читателей с одной стороны, с другой стороны. Это сейчас уже неизбежная вещь. Дело в том, что, опять-таки, аудитория настолько деморализована, что ей очень трудно воспринимать. У нее пропала привычка работать с серьезным контентом. Специально для такой дезориентированной аудитории мы предлагаем свои новые форматы. Bullets, кратчайшие пересказы за и против и так далее. Мы перерабатываем гигантское количество информации в очень короткие заметки для того, чтобы быстро читатель мог сориентироваться, что происходит. Соответственно, мы работаем в двух режимах. У нас есть длинные истории для традиционного потребления медийного, для традиционной журналистики. Есть новые форматы, короткие истории для всего остального. Ну и, конечно, всякие новые штуки, которые привлекают читателей, мы тоже пробуем. Вот это, например, тут не очень понятно, наверное, на картинке, что изображено. Это игра, которая выйдет в виде приложения в ближайшие пару-тройку недель. Она называется Arkanoid. Если вы знакомы с механикой игры Arkanoid, то вам будет понятно, как устроен Arkanoid. Это Architecture плюс Arkanoid. Дело в том, что за последние 25 лет в Москве было уничтожено множество старой архитектуры московской. И, в общем, эта игра позволяет заново как бы уничтожить Москву. В ненавязчивой форме мы рассказываем о том, как московская мэрия уничтожает столицу. Ну и в начале февраля мы запустили англоязычную версию «Медузы». Это очень забавная история в действительности, потому что люди, которые работают в русском интернете за последние 15 лет, видели множество попыток запустить англоязычные версии сайтов, англоязычные версии газет, у которых не было успеха. Мы, тем не менее, тоже решили попробовать сделать английскую версию. Наша английская версия рассчитана скорее не на широкую аудиторию. Это такой проект B2B. Он прежде всего для журналистов, для людей, которые интересуются Россией, для людей, занимающихся политическо-экономической науками, в общем, для экспертов. Судя по всему, судя по фидбэку, в общем, этот проект вполне себе тоже получился. Спасибо. Okay,
Grazie Ivan, molto chiaro, anche grazie per la tua presentazione. Adesso invece diamo la parola a Masha per quanto riguarda invece TV Rain. Sappiamo che è stata già ospite TV Dosd del nostro festival negli anni passati, però c'è ancora da parlare. Innanzitutto ricordare come opera e che cos'è TV Rain, e poi sicuramente potrà mostrarci anche una breve clip, Masha, per quanto riguarda anche il lavoro, come è stato l'ultimo anno in modo parecchio complicato, anche perché so appunto che avete avuto problemi anche di tipo logistico, non è vero? Если можно, первый тогда, точнее последний этот ролик, прямо сейчас давайте посмотрим. Да, вот короткий, про это говорю. Questa scoperta è un anello importante di una catena di cose che ancora non conosciamo. Abbiamo ancora molto da scoprire sul mondo. Документальный ньюсрум. Отправная стата репорт. Квартирник. Нам приходит Шендерович. Сейчас, простите, это немножко не с того мы начали. Так хочу, чтобы вы погрузились в атмосферу телеканала «Дождь» и в то, как мы освещаем новости. Вам одну точку зрения. Мы рассказываем вам о том, что происходит на самом деле, здесь и сейчас. Это пошло за концерт. Надо остановить это как-то. Dove ancora oggi parlare di quanto accadde in Anatolia un secolo fa significa minare. Телеканалу «Дождь» скоро будет 5 лет, через неделю мы отметим пятилетие. И 5 лет назад было довольно сложно представить себе, как телеканал может возникнуть без согласования с Кремлем. Это было бы совершенно удивительно. Новостной телеканал, конечно, не о природе, там, о тиграх, вот. А именно новости. Но это возникло неожиданным образом. И вот 5 лет мы существуем, каждый год переживая особенно, потому что нам не дают скучать, и, в общем, все то, о чем говорил Иван, оно, естественно, отражается и на нас. Я вам расскажу о событиях последнего года, поскольку они очень хорошо иллюстрируют и общую ситуацию, и они связаны и с международной обстановкой в том числе. В прошлом году, незадолго до Олимпийских игр в Сочи и в разгар событий на Майдане в Киеве, мы были исключены из пакетов четырех крупнейших кабельных и спутниковых операторов. В одночасье, просто в один день, мы потеряли 80% аудитории. 80%. И примерно столько же рекламодателей. Просто вот так проснулись утром и стали жить новой реальностью. Но мы выжили. Парламент летом прошлого года принял закон, запрещающий рекламу на так называемых платных телеканалах. Идея была в том, что если человек заплатил за пакет кабельного оператора, то он уже как бы заплатил за то, чтобы смотреть «Дождь» в том числе, и, значит, реклама должна быть запрещена. Мы справились и с этим, тоже выжили. И все это произошло. Мы выжили исключительно благодаря нашей аудитории и благодаря тому, что для нас, в общем, удачно сложились обстоятельства другие. Мы существуем сейчас как телеканал по подписке, когда, минуя все какие-то стадии, человек платит напрямую телеканалу, платит за подписку на «Дождь». Год назад, когда все это произошло, когда мы потеряли возможность вещать через 4 крупнейших кабельных операторов, казалось, что, в общем, жить телеканалу осталось недолго. Но мы как-то собрались, провели марафон, обратились к зрителям, попросили их о поддержке, и они нам очень сильно помогли. Не так много было поводов гордиться своей страной, хочу сказать, последний год, но я очень горжусь и своими коллегами, и нашими зрителями,
которые сделали это возможным. Это, в общем, довольно уникальный кейс, чтобы целый телеканал, который стоит не 4 миллиона евро в год, это подороже, к сожалению, вот, но существовал вот таким образом. То есть это, в общем, мы очень близки к тому, чтобы быть настоящим общественным телевидением. Люди не осознают, что они платят за государственное телевидение, они считают этот продукт бесплатным. Поэтому это был очень большой психологический барьер для наших зрителей платить за просмотр. Но они его счастливо преодолели, к счастью, и для нас, и для них. Когда начались эти гонения, это буквально травля телеканала, о которых я сейчас чуть подробнее расскажу, нам тоже не раз задавали вопрос, не хотим ли мы уехать в другую страну и сделать основной базой какую-нибудь соседнюю республику. И есть ряд стран, и близких, и не столь близких, к России, которые готовы были нам стать вторым домом. Но для телеканала это, пожалуй, невозможно. Ты должен приглашать гостей в эфир, корреспондент должен иметь возможность моментально оказаться на месте и сразу снимать, и сразу вводить все в прямой эфир. 80% того, что мы показываем, показываем в прямом эфире. В том числе и по бедности, что называется, поскольку постпродакшн – штука дорогая. Но это стало главным козырем в итоге для нас. Государственное телевидение очень мало чего делало в прямом эфире к моменту появления телеканала «Дождь». Но если бы только реклама, если бы только исключение из пакетов кабельных операторов, возвращаясь к событиям прошлого года, мы внезапно оказались на улице в какой-то момент, поскольку компания, сдававшая нам офис в центре Москвы, в очень красивом месте, напротив храма Христа Спасителя, недалеко от Кремля, она сказала, что все, мы не намерены продлевать договор. Насколько мне известно, на Западе, в европейских странах договор об аренде, если арендатор ответственный и платит за аренду, это, в общем, такая святая вещь, которая не нарушается. В России немножко не так. И телеканал оказался перед перспективой через 2 недели просто быть без помещения. Но это невозможно тоже. Да. Сейчас, сейчас мы покажем, секунду, да. И поначалу и мы нашли выход из этой ситуации. И сейчас вот мы посмотрим этот ролик, начало, по крайней мере, его послушаем. Да. Как мы собираем вещи, да, и последний эфир в нашем прежнем офисе. Друзья, сегодня пятница, 31 октября, 8 часов вечера. Меня зовут Михаил Фишман, и это я провожу с вами последний эфир из этой замечательной студии «Дождя». О, не грустите, почему вы все такие веселые? Сам приходит через утро. Почему Жамок не плачет? Да, он должен плакать. Эссе Антон Жамок и студия на Красном Октябре. Да, я вот хотел сказать. Все, ничего не осталось больше. Вот это так. Можно проверить? Экран компу, если правильно? Можно убрать звук, смотри, и поставить экран видео компу, только. Питание системника, питание экрана. Все. Я хочу предложить продолжить визуально погружаться в нашу атмосферу, атмосферу дождя. Я немножко расскажу. Можно убрать звук и оставить видео только. Да, спасибо. Надо понимать, что в какой мы были уже ситуации к осени, когда вот это все произошло. Поскольку телевидение все-таки дорогая вещь, даже такой телеканал, как «Дождь», который просто старается быть как можно менее затратным, это дорогая штука. Мы вынуждены были сильно ужаться. Треть сотрудников, им пришлось уйти. Все, у кого была работа вторая или была возможность поменять работу, или были приглашения, всем им предложено было воспользоваться этими приглашениями. Остальным предложили остаться, но с сокращением зарплаты на треть. Для нас экономический кризис начался раньше на год примерно, чем для всех остальных СМИ, и, в общем, это нам в итоге помогло, потому что мы раньше перестроились и как-то привыкли к этому, к сложной финансовой ситуации. Когда сотрудникам предложили остаться с сокращением зарплаты, я хочу с гордостью сказать, что все остались. Никто не хотел уходить. И это было очень здорово. И это было очень трудно, потому что когда ты провожаешь людей, с которыми ты все вместе строил, когда ты начинаешь как конструктор разбирать то, что ты создавал, сам своими руками начинаешь разбирать, это больно, это прям горько.
И к тому моменту мы уже знали, как работать в этих условиях. Мы уже понимали, что да, мы можем существовать на подписку, да, зрители с нами. И мы также понимали, что мы не можем просто исчезнуть, мы не должны зрителей подвести. Сначала, когда нас лишили помещения, нас приютили коллеги в соседнем офисе. И мы переехали за 2 дня и начали вещание из другой редакции. И это тоже, чем я горжусь, я очень горжусь коллегами. То, что они нам предложили, это то, что они нам так помогли. Но потом давление стало оказываться и на них тоже, и они нам честно сказали, что они никак больше не могут с нами поделиться помещением. И тогда неожиданно реальностью стала шутка, которую мы часто повторяли друг другу в течение года. «Ну, если что, — говорили мы тогда будем вещать из твоей Наташ, Наташа — это Наталья Синдеева, гендиректор и владелец канала, из твоей, Наташ, квартиры будем вещать, у тебя большая квартира, будем там работать». Мы так смеялись, мы не думали, что это будет реальностью. И в момент, когда мы просто остались без дома, без какого-либо ни было, то мы поняли, что у нас единственный шанс – это вещать из квартиры. И мы – это, наверное, уникальный кейс вообще в истории телевидения. Впрочем, может быть, вы мне подскажете и скажете, что такое уже было. Не знаю, я такого не слышала. Мы действительно работали из квартиры на протяжении 2 месяца. И я хочу показать вам первый эфир из квартиры, как это было. Второй клип, да? Да. Second clip. And then, Masha, we go to Kashin, and then we make connection. Eccolo qua, questo è il video che documenta appunto quando erano nell'appartamento privato. Квартирник. К нам приходит Шендерович в 5:30, достаточно, пока не позвонит. Давай постараемся как-то так, чтобы они все время приходили. Да. Прямо самых. Да. Давай. Или поедем сейчас. Я справлюсь. Это мы все разогнали. И у нас гости просто типа из них опоздали. В общем-то, что-то... Нам нужен гость с ногами сюда, это важно. Нам нужен гость с ногами, это важно. Нам нужно передать им важные, прям важные дела. И вот мы слышим пораньше... Тогда с гостем нужно не дольше, чем до 30 минут разговаривать. Мы можем сделать так же, убрать сейчас звук, оставить только видео. Ну, вы видите, что это обычная квартира. Это на самом деле даже однокомнатная квартира, хоть и большая. Конечно, там был ужасный звук. Главная московская улица, кольцо, Садовое кольцо было слышно все время в эфире. Но это все были пустяки. Это дало неожиданно нам такой толчок, такой драйв, такое желание победить это. Может быть, те, кто делал это с нами, а теперь... Хорошо известно и публично известно, кто это делал, и назывались имена и фамилии. Не так давно были опубликованы переговоры, телефонные смс с замруководителем Кремлевской администрации, и там просто были подтверждены все наши догадки. Вот. Они надеялись, наверное, на то, что это нас добьет, что мы умрем, окончательно оставшись без дома. И, в общем, можно было на это рассчитывать. Но получилось неожиданно еще одно чудо. И сейчас я хочу сказать, что мы нашли офис, мы нашли людей, которые нам отважились сдать офис. Это было довольно тяжело тоже найти такое пространство, которое бы и нам подходило, и где были бы смелые владельцы, и где было бы здорово находиться. И сейчас у нас, в общем, не такая плохая жизнь. Нас часто спрашивают, почему мы называемся «Дождь Тверейны». Это первый вопрос. Второй вопрос – почему «Оптимистик Channel»? Как можно быть оптимистик в этой ситуации? Если не быть оптимистик, невозможно жить. Как еще можно жить? Особенно в таких сложных условиях, в которых сейчас работают журналисты в России, которые хотят заниматься настоящими новостями. Grazie mille, Маша. Anche perché, insomma, è un bel messaggio quello che portate qua, nonostante i problemi enormi che dovete affrontare, rimanere sempre ottimisti. Bene, noi qua siamo in 4, ma abbiamo anche altri 2 testimoni importanti dei media indipendenti russi. Una persona in realtà doveva essere qua e poi racconteremo la sua storia perché non è potuta essere con noi e si tratta appunto di Veronica Cazzillo. Però prima abbiamo un importante giornalista, scrittore, Oleg Kashin, che tra l'altro è stato già ospite del Festival di Perugia.
È stato il fondatore nella primavera scorsa di un nuovo magazine che si chiama Caching Guru, un progetto iniziato in un momento particolare della vita del giornalista russo di origine di Kaliningrad, che poi si è spostato a Mosca e da 2 anni invece ha preferito anche lui, come Ivan, la Svizzera, anche per ragioni familiari. Comunque continua a lavorare per media russi indipendenti, soprattutto online. Ci faremo adesso spiegare proprio da lui, con il collegamento Skype, non appena sarà pronto, che mi diranno i tecnici, come appunto lavora lui dalla Svizzera in Russia e come riesce appunto a continuare a essere presente nel suo paese. Vuoi aggiungere qualcosa, Zygmunt? Я просто у нас есть уже Олег. Добрый вечер, Олег. Рад видеть ваш. То же самое, рад, к сожалению, только так издалека. На большом экране. Объясните нам, пожалуйста, потому что вы живете сейчас в Швейцарии, вы живете в Женеве, вы продолжаете писать статьи, вы один из самых востребованных и уважаемых российских журналистов. Вы продолжаете писать для изданий, которые существуют, но почему-то вы придумали создать свой собственный проект, который называется «Caching Guru». Какая польза от этого? Начну, наверное, вот именно с того момента, о котором говорил Иван Колпаков, потому что, может быть, даже Иван об этом не знает. Рождение моего сайта было связано с разгромом их редакции 1,5 года назад, когда крупнейшая российская СМИ «Лента.ру» была уничтожена, по сути, по инициативе властей. И это взволновало очень многих людей, в том числе каких-то моих знакомых. И один мой знакомый программист, обыкновенный парень, далекий от политики, между прочим, написал в Фейсбуке такое объявление, что вот, уважаемая команда Ленты.ру, поскольку я понимаю, что вам теперь некуда себя деть, и, может быть, вы что-нибудь будете создавать сами, я готов предоставить вам сервер, помочь вам с программированием вашего нового сайта и так далее. Я даже не знаю, прочитали ли ребята с Ленты это объявление, но его прочитал я, и я подумал, боже, действительно, давно пора делать что-нибудь свое, потому что мы рано или поздно придем к тому, что нам, журналистам московским, российским, будет некуда писать, не будет тех СМИ, в которых мы были бы нужны. Это действительно большая проблема. То есть, на самом деле, чтобы было понятно, перед вами сидят представители там, вот такого очень-очень маргинального, с точки зрения масштаба российской аудитории, маргинального сектора медиа. Да? И помимо телеканала «Дождь», помимо «Медузы», помимо там еще чего-то, существуют гигантские телеканалы, гигантские газеты, гигантские онлайн-издания, которые подконтрольны Кремлю, которые вещают, как бы согласовывая свою редакционную политику с администрацией президента. И, в принципе, для 140 миллионов россиян, для большей части из 140 миллионов россиян, этих больших медиа достаточно. Вот мы такие маленькие непонятные люди, которые, в общем, не сказать, чтобы сильно воздействуем на какие-то гигантские миллионы людей. Всю аудиторию телеканала «Дождь», я думаю, можно собрать на какой-нибудь очень большой московской улице, да, вот оградить ее заборчиком, и, соответственно, больше за пределами этого заборчика «Дождь» будет не нужен никому. Так вот, значит, мы действительно вот после разгрома Ленты... Олег, простите, да, но у нас больше 10 миллионов зрителей, знаете? Еще у меня вопрос. Это удивительно то, что вы говорите просто. Я тоже хочу вас перебить, хорошо, Олег, потому что вам не кажется, вы назвали вот эти независимые СМИ маргинальными, а мне кажется... Это неправильная постановка вопроса, потому что они как бы не обладают такими ресурсами, как государственные СМИ, но они как-то, находясь под давлением, привлекают больше внимания. Но вот это тот случай, когда там 80-е, 90-е годы миллионы советских людей слушали западные радиостанции. Вот они просто, народ как-то на интуитивном уровне понимает, что вот эти маргиналы, они как раз говорят ту правду, которую нельзя услышать из государственных СМИ. И мне кажется, они все-таки очень востребованы. Ну, Зигмунд, как говорится, спасибо за добрые слова о моем народе. Не буду спорить, не буду возражать. Окей. Продолжаю свой рассказ в своем сайте. И на самом деле, наверное, его надо как-то соединить с моей биографией, поскольку вы тоже сказали, что я дичайше востребованный журналист и так далее. Но на самом деле я уже 3 года нигде не работаю вообще, потому что
В 2012 году меня уволили из газеты «Коммерсант». Именно вот уволили, так яростно и болезненно происходила эта процедура. Я ушел работать в маленькое онлайн-издание Open Space. Через два месяца оно было ликвидировано, закрыто, без объяснения причин. Я перешел в другое маленькое онлайн-издание «Русская жизнь». Оно через два месяца тоже было закрыто, ликвидировано, без объяснения причин. И с тех пор я окончательно нигде не работаю. И пишу, собственно, статьи для нескольких не очень больших, опять же, и, как я их люблю называть, маргинальных сайтов. Собственно, это источник моего заработка. Основной, то есть вот я получаю гонорары за те статьи, которые пишу. И свой собственный сайт, который вот называется Cushion Guru, на самом деле доменная зона Guru, я узнал о ее существовании именно когда регистрировал это имя в интернете, поскольку Cushion.com было занято, и сайт, который продает имена, предложил мне, вот, собственно, в доменной зоне Guru. Мне показалось это забавно, потому что если я подумал так, что если сайт не получится, то я все скажу, что это шутка, потому что не будет же человек в здравом уме сам называть себя гуру. И, собственно, до сих пор вот этот элемент иронии там остается. Но на самом деле то, что получилось, мои ожидания, по крайней мере, превзошло. У нас модно говорить и оценивать успех медиапредприятия как, прежде всего, с точки зрения аудитории. Аудитория у меня 500 000 уникальных пользователей в месяц, такая уже стабильная, регулярная. Много это или мало? Наверное, немного, да, наверное, там тиражи больших газет российских или аудитория больших онлайн-СМИ превышает. Но на самом деле, поскольку, ну, я не стал бы прямо называть вот свой сайт таким B2B, да, но на самом деле главное, на что я рассчитываю, это на то, что вот в этих 500 000 пользователей, которые меня читают, есть какие-то и журналисты, и редакторы изданий, и популярные блогеры, которые, значит, распространяют информацию, которая у меня есть. Они будут уже обеспечивать какое-то гигантское покрытие. В России есть такой сервис, называется «Медиалогия», который раз в месяц публикует рейтинги самых цитируемых журналистов, самых цитируемых СМИ. И как раз журналист Олег Кашин с момента появления сайта «Cushion Guru» стабильно оказывается вот в топе цитируемых российских журналистов. И по итогам прошлого года был на каком-то очень почетном месте, типа, по-моему, 5-м, боюсь соврать. Так вот, чем, собственно, что за контент у меня на сайте, что это за удивительный контент, который оказывается кому-то нужен. На самом деле тоже я об этом не думал, когда все это начиналось, но по факту там популярность, читаемость моего сайта находится в прямой зависимости от отсутствия свободы в других, значит, местах, которые в принципе должны заниматься распространением информации. И попадаются на самом деле удивительные истории, как вот, например, тот текст, которым я горжусь, его написала моя коллега Юлия Сугуева. Ее, не буду называть какое онлайн-издание, отправила в командировку в Дагестан. В Дагестане в 99 году началась та война, которая, по сути, привела к власти Владимира Путина. И вот эта девушка поехала описывать жизнь тех сел, с которых вот та война началась 15 лет назад. У нее получился прекрасный репортаж, достойный каких-то крупнейших, буквально там, такой высокий западный стандарт репортажа. Но то издание, которое ее туда отправило, которая потратила на нее деньги, вдруг решила, что этот репортаж оправдывает дагестанских террористов, исламских террористов, которые ту войну и начали. Я с такой оценкой не был согласен, но я с удовольствием принял у Юлии вот тот репортаж, который побоялась публиковать ее издание. Также у меня уже... Олег, второй, нас немножко поджимает время. И, да. Как вам кажется, СМИ, да, которые работают из-за рубежа в настоящее время, они будут востребованы российской аудиторией? Ну, тоже, опять же, такой вопрос, кем и как они могут быть востребованы, потому что российская аудитория, вот, ну, российское общество. У нас есть такой штамп, который социологи постоянно внедряют в сознание, что есть 84% россиян, которые всегда положительно относятся ко всему, что делает Владимир Путин. В принципе, наверное, даже если относиться к этому большинству просто как к пассивному большинству, да, наверное, цифра верна. Есть 84%. Но это значит, что есть и 16% вот такого авангарда, которому недостаточно того, что говорят официальные каналы. Поэтому как раз ориентироваться на 16%, может быть, это не очень такая амбициозная задача, но, по крайней мере, она интересна, и, может быть, эти 16% рано или поздно станут 160%, как у нас принято шутить. Спасибо, Олег. Мы попытаемся сейчас связаться с Москвой. We will try to make a connection to Moscow. This is a very dramatic story. Вероника Куцило, the editor of Open Russia website, was supposed to be here with us, but three days ago, Russian police arrived to their office
For the full day, they conducted search and they confiscated all their computers. And now they are speaking about coming up with accusations of extremism in activities of Open Russia website. Open Russia isn't really registered as media. Open Russia is a website sponsored by Mikhail Khodorkovsky, for many years Russia's most best-known political prisoner. And I think we have a chance to get in touch with Veronika, who will tell us. We will show you the clip which shows the search, police search in their office. But at the same time, we'll try to talk to Veronika to find out how is their situation and how dangerous is their situation at the moment. Okay, scusi se ti interrompo, forse possiamo già far vedere il video. Now you can see how police packs computers, and they are all. This is really dramatic because this means that Russian police, Russian prosecutor, will have access now to all correspondence, database, content, information, which can be used to produce all kinds of accusations and charges against Open Russia. Sì. Sì. Okay. Possiamo adesso verificare se c'è connessione con Mosca per il collegamento Skype. Tra l'altro va ricordato che domani è in programma a Mosca una manifestazione, appunto, e proprio ieri c'è stata questa perquisizione a Open Russia. Forse non è una cosa del tutto casuale, ricordiamo che 2 mesi fa purtroppo Boris Nemtsov perse la vita proprio poco prima, poche ore prima, il giorno prima della manifestazione in programma appunto a Mosca. Sicuramente è una situazione veramente drammatica, questo è appunto il motivo per cui Veronika non è potuta essere qua con noi. Ecco, aspetto delle indicazioni dai tecnici per verificare se appunto esiste già il collegamento. Actually, this search of Open Democracy office took place on Thursday. Right. The okay. У меня все есть. Секунду. Куцника. Take it. Мы теперь, we will now try to set up this connection to Moscow. And I received a text message from Veronika that she's waiting for us. Show these photos, maybe sì, now. Sì, forse possiamo vedere. Certo. Allora, eccole. We'll also show you some photos which have been published on the Open Democracy website, ecco, and also on Veronika's Facebook. Questi sono i pacchi dei computer che abbiamo visto prima il video, come vedete. Qua è sempre le forze della polizia, quindi come vedete purtroppo è veramente rischioso, insomma. Forse potremmo domandare un'altra volta a Ivan. Sì, scusami, no, visto che si parla di quanto è rischioso poi in concreto, vediamo appunto queste immagini, lavorare per dei media indipendenti in Russia. Ecco, per voi è stato difficile trovare i vostri collaboratori per il vostro sito? Proprio per i rischi concreti che poi corrono. Но не трудно было найти сотрудников, трудно было поместить всех желающих, в общем-то, на наш корабль. Мне кажется, что все-таки вообще профессия журналиста, понятно, что есть, ну, как бы она содержит в себе набор профессиональных рисков. Количество этих рисков, конечно, выше в России, чем в европейских странах. Тем не менее, каждый журналист, русский журналист, все-таки относится к этим рискам как к гипотетическим. И не живет, всерьез не живет, предполагая, что завтра за ним придут, или завтра его закроют за статью, или еще что-то с ним может случиться. Хотя, конечно, в России случаются жуткие нападения на журналистов и убийства журналистов случаются. И вот Олег Кашин, который с нами по скайпу,
На него действительно, на него тоже было совершено нападение, и, разумеется, ни заказчиков, ни исполнителей не нашли. И вообще это одна из самых жутких историй про русскую журналистику последних. Но тем не менее, я бы сказал, что не испытывают большого страха русские журналисты. Они просто продолжают работать. Вот и все. И он, те, например, наши, у меня 4 специальных корреспондента в Москве. Я, безусловно, за них переживаю. Но мне кажется, что в общем, они взрослые люди. Они понимают, что есть риск. Он довольно высок, но попадет в тебя или не попадет, этого никто никак не может спрогнозировать. Я бы хотел пояснить два слова. Вот перед тем, как Вероника Куцилова включится, я надеюсь, что она включится. Все-таки история про открытую Россию, она немножко… Тут есть нюансы. Во-первых, открытая Россия, да, это сайт, который производит много медийного контента, но все-таки это сайт, который однозначно воспринимается как политический проект. Это сайт, который финансируется Михаилом Ходорковским, одним из самых известных в мире российских оппозиционеров. Хотя он сам не находится в России, редакция сайта «Открытая Россия» находится в России. Мне с самого начала казалось, что ребята очень сильно рискуют, потому что они реально занимаются политической деятельностью. Или правозащитной деятельностью, что в России одно и то же на самом деле. Правозащитная деятельность в России приравнивается к политической деятельности 100%. И то, что с ними произошло, это ожидаемая вещь. Это должно было произойти, ну, все, в общем, предполагали, что это наверняка случится. И это реально очень опасная история. Я думаю, что последствия могут быть самыми плачевными. И я не очень, честно скажу вам всем, не очень понимаю, почему все сотрудники «Открытой России» еще не выехали из России. Потому что, мне кажется, это реально угрожает их свободе, вся эта история. Okay. Ancora domando se abbiamo già la connessione con Skype? No. Ok, allora faccio un'altra domanda a Masha. E anche ovviamente a Ivan, ma visto che ha appena risposto, visto che comunque uno dei vostri canali principali per Medusa l'unico, per anche voi però l'internet è molto importante, avete avuto problemi, avete ancora problemi con quelli che sono il fenomeno dei trolls su internet? Ну, мы не интернет-портал, я хочу сказать, понимаете, да? Мы присутствуем в интернете, безусловно. Когда я говорю подписчики, я имею в виду интернет-подписчики, но есть все-таки вещание в телевизоре в обычном, да? То есть 4 крупнейших кабельных оператора — это не все операторы России, 270 осталось, они маленькие просто. Поэтому наша аудитория немножко больше, чем кажется Олегу Кашину. Что касается троллей, ну да, по-моему, все с этим сталкиваются, но… Никогда трудно понять, точнее, искренне ли человек просто так развлекается, или он выполняет работу. Это бывает трудно понять. Вот. Но такие hate mails, преследования, как бы угрозы, это в жизни, по-моему, каждого журналиста присутствует абсолютно. Ну, того, кто ведет свой Twitter, и все это прекрасно знают, как это происходит. If I can say something, this is important. When opposition goes to demonstration in Moscow, these people go because they want to go. They want to demonstrate their emotion, their feelings, their opinion, their views. When Putin is organizing his demonstration, or his people are organizing this demonstration, these demonstrators are usually paid with cash. That shows the character, the nature of the support for the Putin regime. It's not this kind of enthusiasm, you know, that crowds come to the street. And in this regard, I would like to ask Masha, who said absolutely crazy story, great story yesterday, how she was met by 2 border guard officers some time ago at one of the Moscow airports, who represented this state and power structures. Masha said that these 2 guys in uniforms with high rank said, listen, we watch you, and we paid subscription, and you should go on like this because you're a great channel. It's kind of complicated in Russia. This independent media are highly in demand,
even though Kashin spoke about 86% of Russian citizens who would support President Putin. Ok, bene, adesso possiamo intanto, in attesa del collegamento con Skype che speriamo riusciamo a mettere in piedi, possiamo chiedere al nostro pubblico se avete domande sia per Masha che per Ivan oppure per ovviamente Zygmunt. Bene, in attesa che ci sia qualche domanda dal pubblico, possiamo anche chiedere a Masha, forse... perché il titolo TV Rain? Could you talk into microphone, because translator do not understand, yeah. Ok, sì, certo, scusi. Allora, perché avete scelto il nome di TV Дождь, TV Rain per la vostra TV? Qual è il motivo? Perché credo che molti... Это не был мой выбор, я пришла работать уже, когда этот телеканал существовал. Да, это выбор Наташи, которая создавала этот телеканал. Ну, там много есть дополнительных причин, почему это было. Это запоминается. Есть радиостанция «Серебряный дождь», где я работала до... кстати, телеканала. И Наташа, совладельца этой радиостанции, она хотела каких-то напоминаний из своей преданной уже аудитории. Ну и кроме того, дождь — это обновление всегда, что-то новое, свежесть. Хотя, конечно, не все понимают, что это что-то новое. Японские журналисты особенно удивляются почему-то всегда. Говорят, что в Японии точно дождь воспринимается только как что-то отвратительное, очень депрессивное. Но нет, дождь может быть очень свежим, летним, приятным. We are trying to set up this connection to Moscow, but obviously it's not really working out, and we just will probably drop it for today. And this we really wish to have Veronica with us at the moment, but. Sarà uno spunto per averli ospiti il prossimo anno al festival, potrebbe essere un'occasione per farci raccontare. E, sicuramente, ecco, una domanda che mi viene spontanea da porgere a Ivan. Come è nata la scelta di avere come sede Riga per il vostro quartier generale? C'è un motivo, forse può interessare anche al pubblico. Innanzitutto in Lettonia ci sono una comunità russa molto importante. Ну, это исключительно прагматические размышления, потому что очень важно продолжать работать в том же часовом поясе, в котором живет Москва. Разница с Ригой была несколько месяцев назад всего один час. Сейчас мы живем по московскому времени, и это чрезвычайно удобно для работы. Кроме того, в Латвии очень прозрачное миграционное законодательство. Если бы мы, допустим, решили открыть русскоязычное издание в Германии, для легализации сотрудников нам бы потребовался, наверное, год. Мы бы все еще и занимались бумажками. Мы бы все еще ходили по немецким бюрократам. И, в общем, понятно, что во многих европейских странах ситуация похожая. Не так уж, чтобы очень европейские страны хотят видеть у себя русских журналистов. Всего лишь час на самолете от Москвы, опять-таки. Это чрезвычайно важно, потому что практически каждый сотрудник «Медузы», ну, раз в месяц ездит или в Москву, или в Петербург. И еще очень важно, что действительно в Риге много русскоговорящих людей, и в Латвии тоже. В Риге 40% горожан разговаривают по-русски. А для журналиста дико важно сохранить язык. Для журналиста очень важно сохранять общение на русском языке, на родном языке. И, в общем, это было тоже... одно из размышлений. Ну и, наконец, мы выбирали действительно из трех балтийских стран, выбрали город, который нам больше всего нравится. Без обид.
Ok, grazie, grazie mille Ivan, sei stato anche molto chiaro nella tua risposta. Nel dicembre 2016, se non vado errata, ci saranno una nuova tornata elettorale nel vostro paese, cioè la Russia. Come vi aspettate, Masha e Ivan, non so chi vuole rispondere per primo, che il vostro lavoro possa cambiare nell'avvicinarsi di questo importante appuntamento? Si parla di parlamentari, di elezioni per il Parlamento. So some changes, you ask it. Would be changes in my work, yeah? Я поняла, да, спасибо. Изменений в работе, в том, как мы работаем, не будет. Мы уже освещали выборы, все, что будет происходить, мы, безусловно, будем показывать. Это будут очень интересные выборы, потому что то, во что превратился сейчас наш парламент, это очень любопытно наблюдать. А предыдущие выборы в парламент стали причиной массовых протестов в центре Москвы, и это было совершенно удивительно и, в общем, неожиданно для многих. И будет ли в этой связи ужесточаться политика в отношении СМИ? Ну, кажется, ее просто особенно уже некуда ужесточать, она и так достаточно репрессивная. Любое средство массовой информации под угрозой, просто любое, под угрозой всего закрытия, как мы сейчас видим, реальных уголовных дел. Не так страшно закрыться, потому что можно открыть что-нибудь другое, придумать что-то новое, может быть, в Риге, может быть, нет. И новые вызовы, они всегда создают новые возможности. Но сесть в тюрьму за занятие журналистикой, это будет уже немножко слишком. Пример открытой России – это, может быть, очень страшный пример, если за этим реально последуют уголовные дела, потому что сейчас им меняют реальные уголовные статьи. Возможно, таких случаев просто будет больше, хотя не так много и средств массовой информации осталось, на которые можно было бы с этой точки зрения обратить внимание, я имею в виду, внимание властей сейчас. Ну вот такой прогноз, да. Ну, честно говоря, меня выборы в парламент – это любопытная история в целом, но не, на мой взгляд, уже не являющаяся реальным фактором политической жизни в России. Нам от этого не будет ни хуже и ни лучше, очевидно, потому что Россия вошла в историческую эпоху, понимаете? Это беда, когда страна входит в историческую эпоху, когда начинают происходить какие-то события, про которые явно будут писать в учебниках истории печальные страницы. И по медиа, ну, по истории закрытия и русских медиа, и по истории разгона русских медиа тоже можно изучать русскую историю, потому что русские медиа обязательно не переживают, ну, какие-то издания, какие-то телеканалы обязательно не переживают какие-то исторические события. Условно, украинский кризис гораздо страшнее для русских медиа, чем выборы в Государственную Думу. Понятно, что к 2017 году, к президентским выборам, пропагандистскую машину опять, ну, она будет работать на полную катушку. Но беда заключается в том, что рейтинг Путина, как кажется, сейчас зависит уже не столько от исключительно от работы пропагандистской машины, хотя, безусловно, от этого тоже, но еще и, ну, запущены какие-то геополитические процессы, с которыми, мне кажется, в Кремле сами не знают, чего делать. И от этого ужасно страшно. Ну, в общем, понятно, что до 2017 года мы будем продолжать находиться вот в такой исторической турбулентности. Все время будет что-то происходить. К сожалению, все время что-то происходит плохое. Okay. Ringrazio per la risposta sia Ivan che Masha. Ora chiedo a Sigmund di chiudere questo evento. Ormai siamo più o meno in via di chiusura. Ci sono ancora altri media indipendenti che stanno nascendo? Qual è la situazione che prevedi tu anche per l'immediato futuro? I think that Ivan is right that in these turbulent political times the role of independent media or media based abroad will be growing.
Medusa is not the only one which operates from abroad. Actually, there is a long tradition for Russian media historically to produce either magazines or publications, I mean, 100 years ago, 70 years ago, to produce them abroad. But if we remember history, let's say in the 60s, 70s, and 80s, there were few radio stations basically funded by United States or UK, like BBC Russian Service or Voice of America or Radio Liberty, which played incredible role in the Russian history. And even though they were forbidden, they had millions of listeners. We know it now from secret archives that there was some statistic how many listeners they have and how they influence public opinion. People simply knew or believed that state propaganda lies and only foreign media, which are beyond Kremlin's control, beyond Central Committee's control, they can tell truth. Radio Liberty continues. Its role is smaller. Its Russian service is not as influential as it used to be. It has a lot of competition, but it has website. It tries to produce video content, and it tries to produce audio content. And some of its publications are very good. BBC Russian service, there is no longer BBC Russian radio service, but they have a good website, and actually they contribute news, some news to TV Rain too. There are some radio stations. And also there is a number of independent internet resources in Russia. For example, website portal slon.ru, which is somehow connected to TV Rain. This is a great selection of articles, not only, it specializes on economics and politics, but is, I start my daily press, my daily readings with slon.ru, which is very interesting. There is excellent portal called kolta.ru, which focuses on culture. It covers theater and film and music, but also political issues. It is interesting that there are some official newspapers which somehow try to show some independence. There is a great economic daily called Vedomosti, but unfortunately their circulation is not that big. They print 70,000 copies per day. Kommersant Daily, which used to be great daily newspaper of Russia, okay, sometimes you can find their interesting stories, but it's no longer, it's just a poor shadow of it used to be in the past. That is, to continue the list of independent Russian media, we should mention also the New Times magazine, headed by well-known journalist Yevgenia Albats. They also have a website, and they also try to get support from the readers, and they offer access to the website for a fee. There are some websites which have been blocked, like Kasparov.ru, financed by the former chess world champion, an opposition activist who lives in New York, but his website operates from Russia. So actually there is a selection, there is a choice for the Russian reader to, there is a great regional website called znak.com, produced in Yekaterinburg, in the Urals. I must say I would dispute modesty of my colleagues from independent media when they call themselves marginals. Actually what they do is great, and the demand for the work is great, and they produce a lot. I mean, I must say the quality, there is a demand, there is a challenge, there is adrenaline in Russian politics. So what they do is absolutely great quality, and I must say sometimes I feel sympathy for people who live in quiet countries because life is so boring. So I just hope that at some point they have a chance to develop and become mainstream media too.
Зигмунд, а к этому пункту possiamo anche salutare Oleg, che ancora ci ha seguito per tutto il resto della nostra discussione. Vogliamo salutarlo, Зигмунд, visto che Oleg is hearing to you. Forse possiamo salutare. Олег, мы подходим к концу, потому что нас выгоняют из этого зала. Тут придут новые люди и будут разговаривать на другие темы. Большое спасибо за то, что приняли участие. Извиняюсь за немножко хаоса, но это было немножко связано с попыткой связаться с Москвой неудачной. Вот на следующий раз попытаемся подготовить это чуть лучше. Domande dal pubblico, come avevo già supposto prima, chiaramente abbiamo ancora due minuti. Ok. Volevo chiedere, forse non funziona? No, loro ti stanno ascoltando. I think it doesn't work. Ah, no. Volevo chiedere ad Ivan come si vive da madrelingua russo oggi nei paesi baltici a Riga, che cosa vuol dire dopo il forte nazionalismo dei paesi baltici adesso essere un russo che vive lì, e poi fare una domanda generale a tutti quanti. Volevo sapere cioè cosa ne pensate. È possibile che venga divisa l'Ucraina in due parti e che una parte, come ho sentito dire, andrà alla Russia e l'altra parte invece diventerà indipendente? È un'opinione probabile, ho sentito dire cose di questo genere nei corridoi politici delle università italiane. Magari è un'assurdità, vorrei sapere il vostro punto di vista. Да, я начну со стран Балтии, в которых действительно есть русские меньшинства. Латвия – это страна региона, в которой самое большое русское меньшинство. Это, в общем, даже не меньшинство. 30% населения говорят по-русски. Это огромное количество людей. Для такой небольшой страны, в Латвии сейчас живут 2 миллиона человек, потому что на протяжении последних 10 лет еще 1 миллион латышей выехал в другие страны Европейского Союза. В Латвии чрезвычайно гармоничные отношения между латышами и русскими. Националисты действительно даже самими латышами воспринимаются с иронией. И, к сожалению, так сложилось, что националисты сейчас обладают большой политической властью в Латвии. И действительно принимаются законы, которые осложняют жизнь, я бы сказал, новым русским приезжающим в Латвию. Ну, то есть, например, националисты пытаются отменить закон ВНЖ в обмен на инвестиции, по которому всего 2 или 3 тысячи человек за последние несколько лет въехало в Латвию. Две или три тысячи русских въехало в Латвию. И это не очень большое количество людей. Тем не менее, это очень важная, экономически важная вещь для Латвии. Ну, в общем, все не так плохо, как кажется. И мне кажется, там было много, и в Латвии, и в Эстонии, и в Литве было много промахов, политических промахов в работе с русскими, в интеграции русских в активную жизнь общественную. Но на фоне украинского кризиса все три страны сейчас пытаются эти вопросы быстро решать. Это, как ни странно, мне кажется, украинский кризис оказался полезным для стран Балтии, потому что они начали более активно работать с русскими меньшинствами. А по поводу Украины, Россия не будет забирать Донбасс, я уверен. Павел Коныгин, может быть, скажет по этому поводу? У меня просто вопрос. Да? Да, хорошо. Да, добрый день, коллеги. Я здесь представляю «Новую газету», одну из вот тех независимых изданий вместе с Машей и Иваном.
У меня вопрос. Я хотел бы, на самом деле, чтобы коллеги прокомментировали вот эти обвинения, которые прозвучали сегодня. Ну, даже не обвинения, это такая вот немножко такой упрек от Олега Кашина. И на самом деле не только от него в маргинальности. Я очень часто слышу от многих пропагандистов такие вещи. И мне не очень приятно, я не могу это разделить, потому что именно наше издание абсолютно не обладает никакими признаками этой маргинальности. Там, на примере войны на Украине могу сказать, например, что сотрудники что «Дождя», что «Медузы», что «Эхо Москвы» и «Новой газеты», они работают по обе стороны, да, чего нельзя сказать о тех же самых государственных медиа, да, а даже полуофициальных, даже тех, которые упомянул Зигмунд. Да. Так, пожалуйста, коллеги, скажите, потому что вот мне кажется, это такая предъява, которую нужно... Все отметили слово «маргинальный», конечно, это, да, шикарно прозвучало. Я бы предпочитала... Можно говорить о том, что, не знаю, есть очень дорогие духи, например. Их очень мало, да? Что значит, это плохо, что их мало? Ну, как бы, это, я предпочитаю другие слова, эксклюзивные, например. Да? Вот, но мы просто, мне кажется, жаль, Олег нас уже не слышит, как всех задело слово «маргинальный». Мы видели, как сильна кремлевская пропаганда сейчас, я считаю. Это то, что хотел бы Кремль, чтобы о нас думали, что мы маргинальная какая-то вот кучка там дураков, которые продолжают там лбом стену долбить. Вот. И очень странно, что Олег Кашин, но это факт, он реально в это поверил. И он считает, что аудитория Тикалян Тощ занимает примерно одну вот главную улицу Перуджи. Ну, как бы, whatever. Но, к сожалению, в это я очень-очень коротко. В это действительно сам начинаешь верить, когда тебя выталкивают на обочину. А я думаю, что даже люди, у которых есть сейчас работа в «Новой газете», на телеканале «Дождь», в «Медузе», все равно чувствуют вот это вот выталкивание. Совершенно точно. Это касается всех разумных людей в России. Это вообще не касается. Это не вопрос медиа, в принципе. Я хочу очень коротко. Есть одно издание, которое не упомянул Зигмунд. Это издание, которое заняло нишу Ленты.ру. Это издание РБК. Им владеет близкий к Кремлю очень крупный бизнесмен Михаил Прохоров. И, конечно, у многих журналистов много разных претензий к РБК, но это гигантская ежедневная газета, которая гораздо более независимая, чем все остальные русские издания вместе взятые. И востребованность в этой газеты, ну то есть как только Ленты.ру не стала старой, сразу же появилось другое издание, массовое для всех, ежедневная газета, которая пишет обо всем, экономика, политика, культура. Это означает, что запрос очень высокий. Ringrazio tutti per essere convenuti a questo panel. Come vediamo è un panorama molto colorito e anche le opinioni spesso sono contrastanti. E ringrazio tutti, anche chi appunto ci ha seguito da lontano oltre Alpe, e un appuntamento speriamo alla prossima edizione del Festival. Grazie.